Есть рулетки, То есть в нормальном состоянии Как в бизнес-классе Скажем так Все... uh -huh. Вот так выглядит сзади багажник Нормальный Ну такие, машина в селе, знаешь, трошки Трошки вязан Запаска, запаска новая Нульц, то есть еще есть шипы на ней. Новка. Так, так, да, так, ага. так, бачу. То все есть нигде, нигде не рушено, не рушено. Uh -huh, да. Просто есть шапы вычистить. Ну да, треба mm -hmm. почистить Все в нормальном состоянии И рулетка. И новый модель. 26, 27, это новый модель. Уже с новой модели, я понял. Да. да, был ты стоит оригинальный. В целом плане все нормально. Так, идем дальше. Понимаемся салон с страны стороны водия. Реально, что мы полный электропакет, электрозеркала, кондиционер, магнитолка, шестиступка, подлокотничок, зеркальца, то есть под ключик где чуть-чуть треснуто стекло. Вот что то такое. Сантиметров 20 есть трещинка на стекле. да? Мультируль, э, датчик дождя. Что у нас тут и такого интересного? Так, ну сейчас заведем, будем видеть, как работает.